туалет прямо в автобусе. Питер, ты удивляешь все больше и больше. Впереди вот воздушный шарик. Вон там воздушный шарик летает от крейсера «Аврора». Итак, мы пришли на фестиваль «Песочных фигур». They catch with a ropes. International ladies be giving up the numbers. Yeah. Your homie get around like Christopher Columbus. And they know I'll be back like Arnold at Carnal. Soon as I slam the car door, that's hard, folk. A lot of brothers, but not me. You could watch the Travel Channel, probably spot me. And I'm very thankful I ain't gotta be cocky. But I'm flat in a motherfucker. Somebody stop me, y'all. True stories. True stories. Fellas on the grind. True stories. Вот это да, вообще. Jackson Hole, eating baked Alaskan, steaming a bag of dro, scheming on stacks of dough, either it's fast or slow, steadily as we go, better react, now you can walk like a zombie, a monster match, while your brain dead, mommy, give me all the cash, get that fake bra freaking like Nate Dawg singing, without the grapes of the eight ball drinking, Playboy bunnies with hope, snapping pictures, cause I got the gift of gab like Blackalicious. And your African princess acting different. Yeah. If you ever disrespect, you have to get chin checked. Tour stories. Fellas on the grind. True stories. Fellas on the grind. Tour stories. Fellas on true stories. On the grind. Tour stories. About this, never thought it'd be real. True stories. Trains, planes, and automobiles. Tour stories. Pandemonium. Souls touch down, bust like the Grey Goose, this shit's home for now. Buzzed off that Grey Goose, then the Patron come out. Woods roll way loose and they floating around. Them woods hold they booze when I'm patrolling the crowd, cause yeah. They can't hold they booze and for shogun for that. I used to stand in they shoes and hope to get out. Yeah. Fools had to pay dues, finally broken some ground. Now my toes to touch ground, where the seasons is opposite. Yeah. I done folded some pounds, I done folded some buy some yen from rocking it. Yeah, rocking it, yeah. And I'm back to rock again. That's the best part about the shit. True stories. True stories. Fellas on the grind. True stories. Жаль, что голова Сфинкса отдельно от самого Сфинкса. Orange crush broke down and they sworn. Wow, stay torn. Went from transpo trams to Astro vans. Never had no plans to Sambo, man. My fam old flam. Freak nicking passed out in Amsterdam. Sugar water got a mule kick. I'm back on land. Uncle Ron played the guitar for 40 years. Said he never been around the world like us. His eyes tear when we took the Learjet. Before we got our ears wet all across the hemisphere. And we ain't even there yet. Clear net to the task in 20 minutes set. Four mics in a sec. Tours hype. True stories. True stories. True stories. On the grind. True stories. About this, never thought it'd be real. True stories. Trains, planes, and automobiles. True stories. Tour stories. True stories. Tour stories. Tour stories. True stories. Tour stories. True stories. Tour stories. Tour stories. True stories. Tour stories.
Друзья, всем привет. Кто меня вспоминает так яро, пожалуйста, прекратите. Я больше не могу. Я уже не могу больше играть. Пожалуйста, хватит. Вот такая стена из мха или из моха. Вот не могу. На камеру не могу. Зато... Фото в интернете, это, конечно же, выглядит все гораздо масштабнее. Дерево кажется больше, птичка на дереве тоже кажется повеселее. Но все равно прикольно. Прикольно, да? Итак, сейчас мы сами себе проводим небольшую экскурсию по интересным дворам Питера. Вот мы в одном уже были, сейчас перейдем во второй. Он называется «Двор духов». Сейчас посмотрим, что там такое. Итак, друзья, мы пришли во двор, который называется «Двор духов». Ночью здесь красиво, наверное. Печалька такая. Set it off. Broken glass in the hallway. Bloodstained floors. Neighbors, look at every bag you bring through your doors. Lock the top lock. Mama should have cuffed me to the radiator. Why not? Друзья, мы только что сняли видосик маленький, скоро он появится уже. Вот вы когда-нибудь замечали, что когда вот ты где-то находишься, куда ты приходишь, там никого нет. Как только ты туда приходишь, сразу наваливает народ. Почему так? Вот сейчас мы уходим, и вон толпа там тоже пошла, которая пришла. Почему так? Почему так? Почему нельзя прийти после нас или до нас? Вообще, ладно, классный видос скоро. Итак, друзья, Overcrowded cribs, uncles home from bed, sisters pregnant, fathers on drugs, moms are smoking, beds is piss infested, had eight partners growing up. Это походу какая-то местная звезда, потому что только его фотографии. Six of us holding it. Now it's five rolling thick. The six ones parole flip. Five niggas went to four. Мы сейчас будем снимать второй видос. Вот пока мы снимали видео, нас похвалили. Сказали, что мы молодцы, что мы классно танцуем. Вот. What a f***ing clown. All I got left in the end is two of my best friends. And we all going out to the death Чуть подустали. Тут жара, 29 градусов, опять. Ну, ладно, тут здесь не сел, но здесь так прикольно еще. Главное, жилые дома, тут такое смотрится. Очень клево вообще. Cigarette smokes clogging my lungs. Hood rats flashing their tongue. Young thugs blasting their gun. We got.
got reputation. Send niggas both on parole or probation. Sick, got gats, army fatigues. I got my eyes glued on whoever walk in the lead. Cause I ain't planned to run up in the air, shoot up this stick your ass up. Cause I find a loot in your kids. Bunch of triple cross. И здесь ничего нет, даже фонтан не работает. Итак, мы в Екатерининском саду. Здесь красиво. Местные цари и царевны тут ходят. We got Crips and Bloods, DTs running around quick to split your mug. It's easy to score, but it's hard to get your off. Niggas fighting over 100 cells, jump in the car, drive off. With a fiend come around the block, happy as hell. Какой-то прикольный розовый дом вообще. Cannabis, universal, ghetto survivors. Go to any hood that's live, make it live. A lot of niggas scheming, some real, some fronting. But I'm a big dreamer, so watch me come up with something. New York. New York, New York. Primo. Nas. Yeah. Yeah. Yo. Вау. Нам сказали, что мы самокаты можем оставить на чердаке. Ага, ладно. Хорошо. А можно крышу с собой вывезти? В принципе, можно, если вы Пару слов про технику безопасности рассказать. В целом лучшая специально оборудована для того, чтобы по ней ходили. Она безопасная. Очень попрошу ходить вас только по дорожке из рубероида, которая по всей длине крыши проложена, чтобы ноги лишний раз не скользили. Ну, максимум на 1-2 шага для школьной фотографии. Если понадобится, очень прошу не дальше. За все провода, тросы и так далее можно держаться, все изолировано, все безопасно. И вот здесь, когда будет... можно, но лучше, конечно, не держаться, чтобы просто их не повредить. Но в целом, если кто-то прикасаться, можно всего своего не стесниться. Когда будете убегать на очередь на корочке, берегите голову и одежду, вот когда зацепляются. Вот. Ну и в целом, да, попрошу сильно на всякий случай не топать, не шуметь, чтобы место жителей особо не беспокоить. Ну и так, всегда, группы детей, конечно, бывают большие, вот когда такое происходит. Наверное, я вас пока туда выпущу. Да-да, хорошо. Будьте осторожны. Спасибо. Хорошо. Seiko to Rolex, own the acres from the projects with no chips to large Kato, dimes given for the show. See it, they zero, spend for the pesos, but what's it over, can't take it with you under this earth. It's been dying and trying, but none of it worked, they just rob your grave. I'd rather be alive and paid, before my numbers call, history's made. Some are fall, but I rise from the die, making choices that determine my future under the sky. To rob, steal, or kill, I'm wondering why. It's a dirty game, is any man worthy of fame? My success to you, even if you wish me the opposite. Sooner or later, we'll all see who the prophet is. Not like life or death. My poetry's deep, I never felt. Not like half man, half amazing. Come on, no doubt. Not like life or death. Bussin' heat through your windows. I'm like a street sweeper, green leaf reaper, like Greeks in Egypt learning something. Построил Казанский собор в начале 17 века, немножко раньше Исаакиевского собора. Постройка его была в основном приурочена к победе по Наполеону в 1812 году. 12 постройкой. One man, like the 99 summer jam. Здесь какие-то странные псевдоталанты. Every night now. Not like life or death.
Вот так мы съездили на экскурсию по разводные мосты. Для Уфы вообще. Вот эти люди нам помогли очень. Здравствуйте. Просто вот врач и молодой человек знает, как оказывать первую помощь. Сабина загремела вот в эту прекрасную машину у нас. Вместо теплохода. Ждем появления на красную дорожку. Даже лагет привел. Спасибо вам большое. Что, жив? Она не едет в трамвай, как оказывается. Но врач говорит, там ничего серьезного. The world is mine. Спасибо вам большое. Хорошей вам прогулки. Ну ты даешь. Вот так Сабина повеселила нам вечер, украсила. Учись ездить на горбетке. Мы пытаемся успеть на теплоходную прогулку. Сабина держит лед. Она упала с самоката. Вот коняшки такие сзади. Вот такой у нас столик на теплоходе. Рядом сидят какие-то иностранцы. Теперь давайте расскажем всю историю сначала. Короче, сейчас будет супер увлекательная история. Начнем прям с самой крыши. Во-первых, мы забронировали поход на крышу за 790 рублей. Пришли к месту встречи. Рядом пришла, села пара, которая тоже собиралась на крышу, и они случайно обмолвились, что у них билеты за 490. Мы начали узнавать, в чем дело, почему одни за 790, вторые за 490. Они сказали, что все это зависит от сайта, на котором ты бронировал. И тут же нам помогли, мы поменяли бронь и забронировали за 490. И все, и мы посмотрели, сходили на экскурсию, была отличная экскурсия, классная экскурсия, вот Алексей. Спасибо. Спасибо ему огромное. Крыша хоть одна, но он все рассказал. И, в принципе, этого хватило вообще. Там еще было окошко, мы с ней играли. Вообще классно было, короче. Далее. Мы пошли искать суши-вок. Ну, в итоге нашли, и там не было нашей суши. В общем, мы пошли в Subway, поели в Subway, поехали дальше. Поехали в Дворцовую площадь. Поворачиваюсь я такая, значит, и смотрю, Сабина летит с самоката. Просто улетела с самоката и лежит, и не двигается. Ну все, народ вокруг нее собрался, все дела. Оказывается, она упала на руку, что-то там у нее было с рукой. В общем, нам попалась отличная пара, которую я уже показала. И, в общем, они помогли, вызвали скорую, приехала скорая. Сабину увели в скорую. Мы стояли, пока болтали с этой парой, вот я как раз снимала. Выходит врач, мы его спрашиваем, ну что там? Он такой, да ничего, отлично, прекрасно. И вот время было 20 минут, у нас оставалось полчаса, даже, наверное, чуть поменьше. Мы побежали, я с двумя самокатами, с Альбиной, с Альдом, побежали искать нужную нам пристань. Сначала пришли не на ту, потом я бежала просто с двумя самокатами, с Альбиной впереди меня, и мы наконец-то здесь. И я вся мокрая, с Альбиной вся побитая, и мы ждем этой супер-мега-экскурсии. Меня уже все бесит. Что ты знаешь? Да, без приключений вообще никуда.
I'm tired of all the bullshit. Flavor unit, it's time to attack the prey. So make way for hip-hop's Green Beret. Bring on the refills. You see, we feel the name of the brain game is kill or be killed. I'm an expert. Who'll be the next jerk to try? Let me explain, you got 8 million ways to die. We taught you, scored your mate. If you're real, so had that ass looking just like the spook who sat by the door, known to kill ducks. Motherfucking two, motherfucking three. On his chest, fucked up, got stuck, cold pressed, your luck, both of his legs were found in back of a garbage truck, head found in the bar of a limousine, the rest of his body at a dump site in Queens. Damn man, Mr. Handman, you like bragging, you fucked up, made a wrong turn and into the dragon. I told you I'm out to stalk, last nigga tried me, dodgy, felt my tomahawk Apache, that's me, I get in rapper's ass, one motherfucking, two motherfucking, three. They still linger, I peeled and hit jump.
put some manure on wax, cause see the weed is shit selling. Half hearted niggas is still telling shit smelling. Chip your fucking melon, flip your fucking felons yelling. Интересная история. Вот пока мы переходили дорогу, то есть в Питере вообще зачем светофоры существуют, непонятно. Потому что они переходят дорогу на красный. То есть зеленый еще не загорелся, они все идут. Я не понимаю, почему так. Я даже спросила, говорю, у вас нормально, что ли, переходить на красный? Они говорят, да. То есть непонятно. И сегодня, пока мы переходили дорогу, то есть мы стоим, ждем, и машина едет очень быстро. И, в общем, велосипедист какой-то, дед ненормальный, просто поехал на красный свет. И вот он попал прям в бампер машины, то есть она его, машина прям прочесала его боком, то есть наверняка погнула ему переднее колесо хорошо, но в принципе человека, по-моему, не особо задело, он там как-то развернулся, может быть, коленом ударился сильно. Вот, но факт в том, что за люди здесь такие, непонятно вообще. Во всем остальном они тормозят нереально, а вот на светофорах вообще какие-то нетерпеливые, вот смотри, мышка. Просто крыса какая-то бежала. Классно. Вот, то есть мы не знаем, чем закончилась эта история, потому что мы торопились вообще на теплоход. Но... Чешу с двумя самокатами, и я со льдом. Да. Ой, в общем, ну это очень странно. То есть зачем, вообще куда? И еще машина очень быстро ехала просто. Просто не было вокруг машины, и вот она одна ехала именно быстро. И вот он один, как дебил, просто решил переехать на красный свет. И вот получил по заслугам старый дед. Дебил. Не понимаю. So I told him simply relax, give me the gat, point him out, and I'ma lay all your enemies.